Добрый день, уважаемые коллеги! Все мы надеемся, что сложившаяся ситуация разрешится благополучно и в начале июня наши учащиеся сдадут экзамены. А пока давайте будем готовить к этому событию. Хочу немного рассказать о тех изменениях, что произошли в ОГЭ по физике на 2020 год. Несколько изменилась структура заданий. Стали использоваться новые модели заданий. Например, задание номер 2 проверяет умение различать формулы и определения физических величин и выбирать из списка нужные. Пример такого задания вы видите на слайде. Задание оценивается в 1 балл. Появилось совершенно новое задание номер 4, которое направлено на проверку умения распознавать явления при описании различных опытов и различать для данного явления основные свойства или условия протекания. При выполнении задания 4 ученику необходимо дополнить учебный текст словами из предложенного списка. Пропущенные слова являются терминами или ключевыми понятиями, необходимыми для описания явления или объяснения его наиболее важных свойств. Несмотря на то, что это задание является базовым уровнем сложности, оно требует от ученика очень большого количества операций. Сначала ему необходимо внимательно почитать текст, понять, о каком явлении идет речь, прочесть список слов или словосочетаний, припомнить значение этих терминов, сопоставить текст и термины. И поэтому выполнение этого задания оценится в 2 балла и дается в среднем минут 10. Такие тип заданий вы, наверное, встречали уже в текстах ВПР в 11 классе. Какие же еще изменения? Общее количество заданий в экзаменационной работе уменьшено с 26 до 25. Количество заданий с развернутым ответом увеличено с 5 до 6. Добавлена еще одна расчетная задача. В итоге увеличился максимальный балл за выполнение всех заданий работы с 40 до 43. Расширилось содержание заданий на объяснение явлений, то есть качественная задача. Изменились требования к выполнению экспериментальных заданий. Экспериментальное задание переместилось под номер 17. Если помните, оно раньше было под номером 23. После этого задания идут номер 18, 19 и 20. Ответы которых нужно вписывать в бланк ответов номер 1. Это может привести к ошибкам при заполнении бланков. И на это стоит обратить внимание учащихся, чтобы они не забыли про это. Давайте рассмотрим более подробно задание номер 17, так как здесь ожидается наибольшее количество ошибок. Это задание проверяет умение проводить косвенные измерения физических величин, исследование зависимости между величинами, проверку заданных предположений. С этого года введено новое требование – записывать результаты прямых измерений с учетом абсолютной погрешности. Абсолютная погрешность указывается сразу в задании. И именно это значение ученик должен использовать для записи результатов своих прямых измерений. Расчет искомой величины ведется без учета абсолютной погрешности, как и раньше. Развернутый ответ оценивается экспертами на основании новых критериев. И максимальный балл теперь за это задание стал 3. Критерии вот у нас перед нами есть выполнение. Вы можете их также посмотреть в демо-версии. И видим, что без записи абсолютных погрешностей измерений ребенок не получает даже 1 балла. Обратите внимание. И поэтому наша задача, коллеги, научить учащихся делать это как можно раньше. Возможно, даже в 7 классе при выполнении первых уже лабораторных работ приучать записывать свои измерения с помощью абсолютной погрешности, которая у нас равна либо цене деления, либо половине цены деления. Это как вы дадите задание. Задания 17 для КИМ ОГЭ 2020 года разрабатываются только на базе комплектов оборудования номер 1, 2, 3, 4 и 6. Перечень опытов, которые предлагают разработчики в 2020 году, представлены в таблице. Перечень опытов не изменился по сравнению с 2019 годом.
И в скобках курсивом указаны пояснения, касающиеся преемственности с комплектами, которые применялись в 2019 году. Если мы посмотрим, комплект номер 1, теперь он состоит из комплекта 1 и 2. И работы остались измерение плотности вещества и силы Архимеда. Комплект номер 2 состоит из комплектов номер 3 и 4. Здесь работы такие, как измерение коэффициента трения скольжения, жесткости пружины, работы силы трения, исследование зависимости силы упругости, возникающей в пружине от степени деформации пружины, исследование зависимости силы трения скольжения от силы нормального давления. Комплект номер 3 включает в себя бывший комплект номер 5 и плюс еще один резистор. Это умение проводить косвенные измерения физических величин, а также представлять результаты в виде таблиц, графиков и делать выводы на основании полученных экспериментальных данных. Как вы видите, выделено зеленым несколько работ, которые в УГЭ 2020 года использоваться не будут. Значит, остается только 3 работы. Измерение электрического сопротивления резистора, измерение работы электрического тока и измерение мощности электрического тока. Комплект номер 4 включает в себя расширенный комплект номер 6. 2 работы входят в этот комплект. Это измерение оптической силы и фокусного расстояния собирающей линзы и исследование свойств изображения, полученного с помощью собирающей линзы. Комплект номер 6. Это измерение момента силы, действующей на рычаг, работы силы упругости при подъеме груза с помощью подвижного и неподвижных блоков. Итого у нас получается 15 работ. Как видим, какие-либо беспокойства по поводу принципиальных изменений лабораторных работ преждевременные. Отдельные небольшие корректировки и дополнения вполне логичны и реальны в исполнении. Но тем не менее мы учитываем в перспективе желание составителей экзамена включить в перечень лабораторных работ исследование механических колебаний и тепловых явлений. Поговорим же о типичных ошибках в этом виде задания. Так, это я напоминаю вам еще критерии. Ну, рассмотрим работу, в которой достаточно часто есть замечания. Это работа по темам измерения жесткости пружины, исследование зависимости силы упругости, возникающей в пружине от степени деформации. В банке ответов номер 2 нужно сделать рисунок экспериментальной установки, записать формулу для расчета жесткости пружины, указать результаты измерения веса грузов и удлинения пружины с учетом абсолютной погрешности и записать числовое значение жесткости пружины. Ну, вот тут приведен пример работы учащегося. Посмотрите, пожалуйста, как бы вы оценили данную работу. Все ли вам нравится в ответе ученика? Вес измерен, сила упругости формула записана, рисунок есть, К вывел, посчитал 40 ньютон на метр. Ответ верный, но какие замечания? Если смотреть на предложенный ответ, то мы видим, что на рисунке не обязательно, но желательно указать силы, действующие на тело, и записать вывод формулы жесткости пружины через вес все-таки. То есть мы должны увидеть обоснование у ребенка, как он пришел к формуле для расчета жесткости пружины. Поэтому либо на рисунке нужно указать равенство сил, либо в записи расчетной формулы. Аналогичную ошибку допускают учащиеся при выполнении работы на измерении коэффициента трения скольжения между кареткой и поверхностью рейки. Да? Также пропускают вот этот вот этап записи, почему силу тяги приравнивают к силе трения. Опять же, либо на рисунке указать равенство сил трения и силы тяги, либо записи расчетной формулы. Большие сложности бывают в работе на измерение силы трения скольжения при движении каретки с грузами по поверхности рейки. Работа несложная, да, похожа на измерение силы трения, на определение коэффициента силы трения скольжения.
Но единственная очень часто распространенная ошибка – это забывают записать минус в расчетной формуле, а соответственно забывают записать минус и в ответе. А числовой ответ учитывается именно с этим знаком минус. Очень часто большие сложности традиционно вызывают работы из комплекта 6. Это измерение момента силы, действующей на рычаг, а также работа силы упругости при подъеме груза с помощью подвижных и неподвижных блоков. Эти работы не типовые, их в программе физики школьной нет. И я думаю, что мало кто из учителей эти работы делает. Поэтому очень часто дети здесь допускают ошибки в выполнении или вообще не приступают к этой работе. Ну, работы, в принципе, несложные, и можно найти образец возможного решения этих работ. Вот я их пролистываю. И не будем подробно на них останавливаться. Еще о чем хотела сказать. Очень часто встречается потеря учащимися баллов в задании номер 17 из-за того, что оборудование, используемое в комплектах, не то, которое оно должно быть. Да? И сопроводительного документа к работам учащихся нет. Эксперты проверяют по критериям, которые предложены работе, и вы сами понимаете, что ответы будут совсем другие. Особенно это часто бывает с электричеством, когда либо реостаты, либо резисторы не те, которые нужны в комплекте. Здесь могут быть две причины. Либо педагог, который готовил комплект, не написал сопроводительный документ, либо данный документ был, но пункт приема экзамена его не отправил. Поэтому очень большая просьба к учителям, которые будут являться техническими специалистами на экзамене, готовить комплекты ответственно и составлять обязательно сопроводительный документ. И желательно проследить, чтобы этот документ был отправлен. Это все описывается даже в методических рекомендациях, что при замене какого-либо элемента оборудования на аналогичное с другими характеристиками необходимо внести соответствующие изменения, чтобы дети наши не теряли баллы, когда проверяют их работы. Перейдем к следующим заданиям, которые тоже выполняются на очень низкий балл. Это задание номер 21 и 22. Это качественные задачи, так называемые. Полный ответ к заданию 21 и 22 должен содержать не только ответ на вопрос, но и его развернутое, логически связанное обоснование. А наши учащиеся не умеют объяснять. Если рассуждают, то на бытовом уровне, не опираясь на законы физики. Кажется мне, что такая основная причина в этом – это мы мало отрабатываем качественные задачи на уроках. А решение качественных задач вызывает необходимость анализировать и синтезировать, то есть логически мыслить, приучает учащихся к точной, лаконичной, литературной, технически грамотной речи. В процессе решения качественных задач развивается навык наблюдательности, умение различать физические явления в быту, в жизни, в технике, но не только в техническом кабинете. Так могу сказать, что очень такой довольно сложной темой для учащихся является тема выталкивающая сила. Рассмотрим примеры задач на эту тему. Изменится ли? Если изменится, то как? Выталкивающая сила, действующая на плавающий в керосине деревянный брусок, если брусок переместить из керосина в воду. Ответ поясните. Почти все учащиеся пишут так. Плотность керосина меньше плотности воды, значит по формуле F ρ В выталкивающая сила в воде увеличится. Но это, конечно, неверный ответ. Давайте подумаем, что же мы знаем из задачи, какие данные. Брусок в обеих жидкостях у нас будет плавать, потому что он плавает в керосине, а плотность керосина меньше плотности воды, значит он будет, конечно же, плавать в воде. Это мы знаем из условия задачи. Выталкивающая сила, действующая на погруженное в жидкость тело, равна весу вытесненной им жидкости. Это мы знаем, это такой физический закон. Кроме того, мы знаем, что тело плавает, если вес тела равен весу вытесненной им жидкости.
Синтезировав между собой условия задачи и вот эти законы, мы получаем, что так как в обеих жидкостях плавает один и тот же брусок, то он вытесняет одинаковый вес жидкости. Следовательно, выталкивающиеся силы в них будут одинаковые. Конечно, я понимаю, что учащиеся вряд ли напишут такое объяснение, да? Но мы должны к этому стремиться и объяснить, да, как нужно отвечать на качественный вопрос, да? Учить именно методики вот этого ответа на качественные задачи. Это можно представить в виде такой схемы. Во-первых, мы должны внимательно прочесть условия задачи. И возникает первая логическая посылка. Что мы знаем из условия задачи? В нашем случае мы знаем, что брусок в обеих жидкостях плавает, потому что плотность керосина меньше плотности воды. Далее мы вспоминаем, какие мы знаем законы физики, свойства, определения касаемо темы плавания тел. Да? Где-то себе, может, выписываем, какие мы знаем законы. И вместе теперь соединяем то, что мы знаем, какие законы, что нам подходит для нашего случая, да, и что мы знаем из условия задачи. И делаем на этом умозаключение. То есть синтез и анализ имеющейся информации учащиеся в 9 классе должны уже уметь выполнять. Еще одна задача, которая похожа на предыдущую, также вводит наших детей, так сказать, в ступор. Брусок плавает при полном погружении в воде. Изменится ли? Если изменится, то как? Выталкивающая сила, действующая на брусок, если его переместить в керосин. Ответ поясните. Ну, что можем сказать сразу? Что мы знаем по данному? Что тело плавает при полном погружении в воде. Но если мы перенесем его в керосин, что будет с этим телом происходить? Полное погружение. Значит, оно там утонет. Аналогично, да? Выталкивающая сила, действующая на погруженное в жидкость тело, равна весу вытесненной им жидкости. Так как он будет погружен одинаково в обе жидкости, но плотность керосина меньше плотности воды, то получается, что вес вытесненной жидкости в керосине будет меньше, чем в воде. И значит, в керосине выталкивающая сила будет меньше выталкивающей силы в воде. Значит, ответ у нас: выталкивающая сила уменьшится. Ну, такие задачи можно объяснять немного иначе. Например, задача про корабль, когда он переходит из реки с пресной водой в море с соленой водой. Да? Здесь объяснить можно немножко по-другому. Понимаем, что выталкивающая сила не изменится, потому что она будет действовать на погруженную жидкость, выталкивающая сила, действующая на погруженную в жидкость тела, уравновешивается силой тяжести. Это тоже такой физический закон, это следствие, в принципе, того закона, о чем мы говорили в предыдущих задачах. Но при переходе из реки в море сила тяжести не изменяется у корабля. Значит, и не изменяется и выталкивающая сила. Но это довольно-таки сложные темы. Учащиеся дают очень низкий процент правильных ответов. Поэтому выталкивающая сила здесь с учащимся надо хорошо отработать. Еще один тип задач, который тоже вызывает затруднения. Например, что обжигает кожу сильнее? Вода или водяной пар одинаковой массы при одной и той же температуре? Ответ поясните. Ну, много детей дают правильный ответ, что водяной пар, но затрудняется с объяснением. Ну, одно из объяснений может быть такого рода. Обжигает сильнее пар, так как по формуле Q1 равно Cm дельта T – это количество теплоты, выделяющейся при охлаждении воды, соприкасающейся с кожей человека. А если рассчитать количество воды, теплоты, выделяющейся при конденсации пары, соприкасающейся с кожей человека, и охлаждении образовавшейся при этом воды, мы видим, что Q2 больше, чем Q1 на вот это вот слагаемое Lm. Насколько мы помним, L – это удельная теплота парообразования. Можно всегда посмотреть в таблице. Оно равно 2260 килоджоуль на килограмм. Достаточно большое число.
Поэтому, если такое большое число, одна величина отличается, то мы понимаем, что, конечно, Q2 будет больше. И даже если масса образовавшейся воды очень маленькая, то процесс конденсата сопровождается выделением большего количества теплоты, чем при соприкосновении с водой. Да? И это вызывает более сильный ожог. Традиционно много ошибок по оптике. Вот такая задачка. В плоском зеркале вы видите мнимое изображение глаз другого человека, смотрящего на вас. Видит ли он в зеркале изображение ваших глаз? Ответ поясните. Ну, вроде бы очень такая простая задача, но у детей она вызывает трудности. Ответ, конечно же, видит. Да? Как можно это пояснить? Мы знаем с вами, что падающие отраженные лучи или пучки света обратимы. Следовательно, человек, смотрящий на вас в соответствии с законом отражения света, обязательно видит изображение ваших глаз. Данный ответ можно сопроводить рисунком, что чаще делают ребята, да, и по рисунку тоже можно понять, что человек видит изображение ваших глаз. Но я так понимаю, что учащиеся не понимают вопрос сам задачи, как он видит. Пишут, стоит ребенок передо мной, стоит он за мной, этот человек, да, то есть не понимают вопроса самого. Поэтому научить понимать условия задачи, это тоже очень важно. Такого типа задача. На белой бумаге написано красными чернилами слово. Через стекло какого цвета не удастся прочесть написанное? Ответ поясните. Очень большой процент детей пишут черного. Понимаем, что ответ, конечно, неверный. Через стекло красного цвета. Да? Объяснение какое может быть? Красные чернила поглощают свет всех цветов, кроме красного, а красный цвет отражает. Белая бумага отражает лучи всех цветов, но красное стекло пропускает только красный цвет, да, поглощает все остальные цвета. Значит, белый лист через красное стекло будет нам казаться красным, да, и красные чернила на красном фоне будут у нас не видны. В 2020 году, как я уже сказала, в ОГЭ по физике содержится 3 расчетные задачи. Задача 23 – это расчетная, повышенного уровня сложности, проверяет умение решать задачи, используя законы и формулы. Данная задача строится на содержании только одной темы. Любого раздела курса физики может содержать информацию в виде графиков, схем, рисунков, таблиц и так далее. Ну, пример такой задачи, например, видите на слайде. Одна тема. Расчет количества теплоты при нагревании вещества не должна вызывать очень больших сложностей в решении. Расчетная задача 24 и 25 имеют более высокий уровень сложности, как и в прошлые годы, и не имеют комбинированный характер и требуют использования законов и формул из 2 разных тем и разделов курса физики основной школы. Ну, примерами задач могут быть такие. Например, какое количество керосина израсходовали двигатели самолета, пролетевшего расстояние 500 км со средней скоростью 250 км в час, если средняя полезная мощность его двигателя 1300 кВт, КПД двигатель 25%. Понимаем, что разделы, которые используются здесь, это законы механики и расчет количества теплоты при сгорании топлива. И второй тип задачи. С помощью электрического нагревателя сопротивления 200 Ом нагревает 440 грамм молока. Электронагреватель включен в сеть с напряжением 220 вольт. За 390 секунд молоко в сосуде нагревается на 55 грамм. Определите по этим данным удельную теплоемкость молока. Теплообменом с окружающей средой пренебречь. Разделы у нас здесь расчет количества теплоты при нагревании и законы постоянного тока. Какие же типичные ошибки в данном части экзамена? Первое. Очень часто учащиеся не переводят величины в систему СИФ-ДАНО. Особенно это происходит, когда даны километры в час.
забывают перевести в метры в секунду, и если минуты в секунды. Это чаще всего распространенные ошибки. Или перевели, но когда решают, забывают об этом в решении. Второе – это допускают ошибки в округлении или в математических преобразованиях формул. Особенно, когда решают задачу по частям, округлили в первом действии неправильно, округлили во втором действии неправильно, в итоге в третьем действии ответ будет неправильный. Многие пропускают этапы подстановки математических расчетов. Посчитали где-то на черновике и не написали уже в чистовик. Конечно же, за математику сильно баллы не снижаются, до максимум на 1 балл. Но 1 балл влияет, бывает даже 4 у ребенка или 5. Очень такая грубая ошибка, когда записывают не все исходные формулы, необходимые для решения задачи. А запись не всех формул может привести к тому, что снизится даже на 2 балла. Ну, если вы одну формулу не записали, то еще не страшно, на 1 балл снизить. Но если уже несколько формул из исходных, да, то снижение идет на 2 балла, даже если ответ получили верный. Не умеют, ну, может быть, не знают, да, как пользоваться алгоритмами решения задачи на определенные темы. Например, на закон сохранения импульса, ну или задачи по динамике. И при решении задач на закон сохранения энергии очень часто путают полезную и затраченную работу, да, на расчет КПД какого-нибудь процесса. Ну, можно рассмотреть несколько типовых задач, которые вызывают наибольшие затруднения. Вот они перед вами. Маленький свинцовый шарик объемом 1/10 кубического сантиметра равномерно падает в воде. Какое количество теплоты выделится при перемещении шарика на 6 метров? Конькобежец с массой 80 кг, стоя на коньках на льду, бросает в горизонтальном направлении предмет со скоростью 20 метров в секунду и откатывается назад на 40 сантиметров. Найдите массу предмета, если коэффициент трения коньков 0,2. Троллейбус движется равномерно и прямолинейно со скоростью 36 км в час. Сила тока в обмотке электродвигателя равна 40 ампер, напряжение 550 вольт. Определить силу сопротивления движению, действующего на троллейбус. Ну, рассмотрим первую задачу про маленький свинцовый шарик. Записываем дано. Неявно в виде дано нам плотность свинца, да, и воды. Это ребята могут взять из таблицы, которая дается КИМом. Перемещение 6 метров, найти количество теплоты. Вопрос, да, откуда же взялось это количество теплоты? Ребята должны понимать, что при движении шарика в воде вода оказывает сопротивление, да, то есть совершается работа силой сопротивления. И вот это количество теплоты выделяется в результате этой работы. То есть вот это вот запись. Мы знаем, что работа – это произведение силы на перемещение. Перемещение у нас с вами есть, у нас нет вот этой вот силы сопротивления. Значит, нам надо ее найти. Найти ее нам поможет закон 2 Ньютона. Изобразив рисунок, на котором мы указываем силы, действующие на шарик, вниз сила тяжести, вверх сила сопротивления и сила Архимеда, мы записываем 2 закон Ньютона. Ну, я сразу записала, так что шарик двигается равномерно. Это тоже ребята должны увидеть, прочитав задачу, да, в условии. При равномерном ускорении у нас отсутствует, значит, вот тут мы можем справа написать 0. Спроецировав данные силы на ось, мы имеем такую запись. F сопротивление плюс сила ампера минус сила тяжести равно 0. Выразим отсюда силу сопротивления. Вспомним, чему равна сила Архимеда и чему равна масса шарика через плотность и объем шарика. Все вместе мы получаем вот такую запись для расчета силы сопротивления. Преобразовав математически, подставив начальную формулу для расчета количества теплоты, мы получаем ответ. Ну, сразу можно, какие ошибки возникнут у ребят. Во-первых, да, в проекциях сил на оси
и могут быть возникнуть в математических подстановках, да, потому что считают. Можно решать, конечно же, по частям, да, отдельно посчитать массу, да, отдельно посчитать силу Архимеда. Многие так и делают. Но эта задача достаточно сложная для девятиклассников. Вторая задача про конькобежца. Это у меня про троллейбус сначала, извините. Почему-то. Про троллейбус, да, движется равномерно, прямолинейно со скоростью. Записываем дано. 36 км в час, 40 ампер, 550 вольт, найти силу сопротивления. Сразу большая часть детей забывают перевести вот эти 36 км в час и дальше так и решают. Ну, математическая ошибка снижается на 1 балл. Ну, какой алгоритм, да? Мы понимаем, что здесь движение, есть сила, то, скорее всего, нужно, конечно, сделать рисунок с указанием этих сил. Ну, достаточно сделать силы вдоль горизонтали. Мы видим, что движение равномерное. Аналогично предыдущей задаче мы можем приравнять сумму этих сил нулю. Спроецировав эти силы на ось Х, мы получим, что сила сопротивления равна силе тяги. Из условий мы также понимаем, что мощность двигателя равна мощности троллейбуса по перемещению. Механическая, да, равна мощности электрической. Вспомним формулу мощности электрического тока, а также мощность механическую. Вывести вот эту формулу в тяге умножить на скорость. Приравняв, подставив, не особо сложно здесь математические произведения, мы получаем, что сила сопротивления равна произведение силы тока на напряжение делить на скорость. И подставив, мы получаем 2200 ньютон. Ну, многие ребята пишут механическую мощность сразу, сила тяги умножить на скорость. Это позволяется делать, если не помнят. Если не помнят, то желательно, конечно, вывести. Задача не так сложна, но вызывает все-таки проблемы у учащихся. Так, ну и вот поговорим о второй задаче про конькобежца. Дана масса конькобежца, он стоит на коньках на льду, бросает предмет со скоростью 20 метров в секунду и откат назад на 40 сантиметров. Что нам дано? Нам дана начальная скорость нулевая тела, да? Дана скорость после взаимодействия у тела, которое бросил конькобежец, перемещение, коэффициент трения, найти массу тела. Переводим не обязательно в сантиметры, в метры. Ну, можно сразу в дано, да, записывать 0,6 метра. Ну, происходит взаимодействие. Понимаем, что у нас закон сохранения импульса здесь работает. Можем им воспользоваться, да, вдоль горизонтали. Желательно нарисовать рисунок, да, указать эти скорости, чтобы не потерять необходимые нам знаки. Изначально тело находилось в покое после взаимодействия. Тело откатилось на расстоянии s со скоростью v1', а тело с массой m2 полетело с скоростью v2'. Записываем закон сохранения импульса в векторной форме. Проецируем данные вектора на ось, выбранную горизонтальную. В итоге мы получаем, что импульс тела человека после взаимодействия и импульс летящего тела, да, равны. Отсюда мы выводим, чему равно масса летящего тела. И понимаем, что нам не хватает для дальнейшего решения V1. Многие учащиеся доходят до этого этапа, далее не знают, что делать, как найти эту V1'. Ну, здесь можем сделать это двумя способами. Пойти способом, как говорится, классическим, использовать формулу кинематики, или вспомнить такую теорему о кинетической энергии, да, которая чаще всего, конечно, дается в 10 классе, но, возможно, кто-то изучает и в 9. Вот здесь я написала слева, как можно решить и найти эту силу, эту скорость после взаимодействия. И даже если мы воспользуемся с помощью теоремы о кинетической энергии, да, что работа силы равна изменению кинетической энергии. Мы видим одинаковое значение V1',
И подставив в М2, мы получаем ответ 1,6 кг. Позволяется, да, решить эту задачу по частям, по действиям. Ну, с учетом того, что опять округление, вот когда будут корень не считать, вот это возьмут, округлят верно. Ну, хотя, если тут не совсем сильное отличие от 1,6 кг, то все равно зачтется ребенку в 3 балла. Вот эта вот формула теоремы кинетической энергии очень часто позволяет облегчить решение задач. Поэтому мой такой совет, что в 9 классе ее нужно дать ребятам, и особенно тем, кто сдает ОГЭ, да, чтобы они знали такой способ решения такого рода задач. О чем еще хотелось сегодня немножко коснуться. Да? Ситуация у нас такова, что мы сейчас вынуждены вести уроки дистанционно. При дистанционном обучении возникает смещение акцента с вербального методов обучения на методы творческой деятельности. И от учителя требуется переосмысление своей работы, ведь взаимодействие у нас сейчас ведется опосредованно через компьютерные каналы. И многим учителям этому тоже нужно учиться. Взаимодействие с учащимся может обеспечиваться за счет использования различных средств. Конспектов, так называемых рабочих листов, презентаций, слайд-шоу, интерактивных лекций, пошаговых объяснений, видеофрагментов, электронных версий, книг, статей, журналов. И в этом нам может помочь Google. Так называемые облачные технологии. Да? Службы Google для образования содержат бесплатный и свободный от рекламы набор инструментов, который позволяет преподавателям и учащимся более успешно и эффективно взаимодействовать, обучать и обучаться. Например, Google сайт как учебная среда. Очень хорошо, когда у педагога есть свой Google сайт, на котором он может выкладывать какие-то материалы, уроки, конспекты, задачи, да, и получать обратную связь, опять же, с помощью своего сайта. Форма Google – это отличный помощник учителя. С помощью формы можно проводить различные опросы, викторины, создавать анкеты, тесты. При создании формы автоматически создается таблица, в которой мы накапливаем результаты заполнения формы. И мы всегда можем посмотреть, какой ребенок на что вам сделал, да, какой ответ дал. В форму Google можно загружать даже решения задачи, которые тоже можно потом проверять. Диск Google. Можно предоставлять форму доступ к файлам или целым папкам, отдельным людям, всей команде и использовать для своей работы. Ну и Google Class. Преподаватель может организовать работу с несколькими курсами, давать задания, в том числе индивидуальные, ставить оценки. Обычно Google Class связан с диском Google. Если у вас есть файлы какие-то на вашем диске, то можно спокойно передавать это в Google Class. Я сама пробую сейчас работать с этой методикой, да, организовать работу в Google Class. Думаю, что все получится. Чтобы создать формы или тот же Google Class, вам сначала, конечно, нужно иметь Google аккаунт. Вам надо для этого зарегистрироваться. У вас автоматически появляется ваш личный диск, на котором вы можете загружать файлы, папки, составлять какие-то документы, таблицы прямо онлайн, да, различные презентации и формы, рисунки, карты, сайты, вот, например, да, и все что угодно. Ну, хочу кратко рассказать, как можно составить Google форму. Да? Когда вы зайдете вот на свой диск, слева нажмете тут «Создать», у вас выйдет вот такая рамочка, да, и вот тут вот Google формы. Нажимаете, у вас выходит новая форма, которую можно назвать как угодно, описать ее, да, детям дать какую-то инструкцию и начать вбивать вопросы. Вопросы могут быть разного типа, да, могут быть вопросы с картинками, вот можно загрузить изображение, может вопрос с графиком быть, да, можно загрузить графики, все что угодно. Ответы тоже могут давать дети по-разному. Может давать текстом, строкой, например, решите задачу, там вам они вобьют ответ только. Может абзац, да, то есть ответ на качественную задачу ребенок вам вобьет. Выбрать один из списка, может быть несколько из списков. Может загрузить файл, да, решить задачу, сфотографировать и загрузить. Вы можете проверить таким образом. Множественный выбор. То есть здесь безграничные возможности. Вопрос можно составлять сколько угодно. Можно составить как тест. Тут на настройки, вот зайти в настройки значок и поставить, что форма у вас будет как тест. И задать баллы за каждый вопрос. Тогда у вас будет побаловка ответов, и вы сразу видите результаты.
Как я уже сказала, к этой форме автоматически создается таблица. Да, вот, например, это вот моя форма про электромагнитное поле, электромагнитные волны. Это у меня скриншот, не сама форма. Вот тут вот ответы, да, и когда мы заходим в эти ответы, у вас вот такая вот идет, выходит как таблица, можно подобие Excel, где вы видите фамилию ваших учеников, если вы попросите, они вам будут вбивать, сколько они баллов получили, и ответы можно просмотреть у каждого. Ну и даже дата времени. И можно задать, что вот вы должны сделать, например, до 20 марта. Да, а кто-то вот мне сделал уже 22. Да, можно за это снижать оценки, можно не снижать, это все на ваше усмотрение. То есть Google Форма облегчает работу при проверке каких-то тем. Поэтому советую вам попробовать. Кроме того, можно работать, а вот еще хотела сказать, что я, например, я даже сдачу домашнего задания вот за эту неделю в 9 классе попросила тоже забить вот сюда. Ребенок пишет свою фамилию, имя, да, и сюда прикрепляет свои домашние конспекты. Они все мне приходят в ту форму, я открываю, смотрю, проверяю. Потому что сетевой журнал у нас очень сильно зависал в течение всей этой недели. Вышли мы из положения таким образом. Какие еще сервисы помогают учителю при дистанционном обучении? Такой неплохой сервис, как онлайн-тест-пад. Ну, сейчас попробую, не знаю, нажать ссылку. Вот. Тесты по физике по многим предметам. Для этого ребенок входит, желательно войти, да, завести им свой аккаунт и выполнять какой-то определенный тест. Архимедова сила, тут вот все можно по механике, по классам, ОГЭ, ЕГЭ и так далее. Можно попросить ребенка сделать скриншот ответа, вам отправить, да, и создать, например, по времени, конкретно какому часу или во сколько времени. Если это онлайн у вас урок, да, то есть во время онлайн урока ребенок заходит, уже делает, тоже вы сразу видите, что он у вас ответил. Тут есть кроссворды по теме, даже по физике, по всем различным, какие-то игры. То есть такой очень интересный, доступный сайт. Посмотрите на него. Новый также вот сайт есть Academic Test. Тоже для создания различного вида заданий. Система тестирования знаний для создания и проведения образовательных онлайн-тестов. Можно работать группой студента, да, создавать свои группы, свои классы. Подробная статистика идет и так далее. Все это бесплатно работает. Единственное, что вы должны туда регистрироваться своим логином, паролем, войти и там работать. Несложно совершенно. Было бы желание научиться. Интересно, есть такой сайт, как Learning Apps. Является приложением для поддержки обучения и процесса преподавания с помощью интерактивных модулей. Различного типа упражнения есть, тоже по многим очень предметам, например, физика, да, например, вот лампа накаливания, да, ребенок указывает элементы лампы накаливания из приведенных, что у него здесь есть. И так далее, да. То есть можно поиграть, тут какие-то есть, своя игра, основные элементы электрической цепи посмотреть. Вот, подобрать соответствие, да, что такое вольтметр, соединительные провода, амперметр и так далее на группы. То есть это для разнообразия немножко уроков, да. Можно также создавать свои, да, упражнения. Тут вам тоже нужно для этого завести свой личный кабинет для этого. Достаточно интересное задание, ребятам нравится. Конечно же, YouTube, да, популярный видеохостинг. Здесь пользователи могут загружать, просматривать, оценивать, комментировать, добавлять в избранное и делиться теми или иными видеозаписями. Очень много полезных видео можно найти на YouTube для разнообразия уроков, для облегчения своей работы тоже. Например, такой канал, как Инфоурок. Часто достаточно пользуюсь, и неплохие достаточно видеоуроки здесь можно брать, да. Cat Class, удобный такой современный раздел. Галилео, ребята очень любят оттуда видео смотреть и так далее, да. Но это только вот 6 основных перечислила, но их там можно поискать, и каждый для себя что-то найдет.
Ну, физика у нас наука, которая должна, конечно, выполняться с оборудованием, да. А так как мы выполняем дистанционно, оборудования дома у детей нет, на этом нам помогут виртуальные интерактивные лабораторные работы. Замечательный сайт такой есть, медиадидактика. Очень много здесь виртуальных лабораторных работ по механике, по электричеству и магнетизму, по термодинамике, по колебаниям и волнам, по квантовой физике и по оптике. Найти можно очень много работ. Отправляете ребятам ссылку на ту или иную работу, чаще всего выполняют, ставят нужные параметры, которые вы им зададите. В онлайн все это режиме, ничего скачивать не надо. Вы для этого посылаете им рабочий лист, куда они вносят свои измерения к этой работе. Надо предварительно этот рабочий лист разработать. Есть, кстати, к работам многим рабочие такие листы, можно их скачать оттуда. И вам далее возвращают обратно. Да? Вы можете таким образом оценить ту или иную работу. Так. Ну, есть такой еще сайт, как Российская интерактивная школа. Да? Это интерактивные уроки по всему школьному курсу с 1 по 11 класс от лучших учителей страны. Отличная возможность для учителей побывать на открытых уроках своих коллег и перенять опыт, ну или подобрать к своим урокам разнообразных дополнительных материалов. Очень неплохие у них видеоуроки, видеофрагменты, да, и неплохие, в принципе, тесты для проверки. Ну, не совсем еще я разобралась с этой электронной школой российской, но видео там очень хорошие, достойные, и можно брать и смотреть детям, отправлять. Как это можно все оформить, да? Ребенку можно отправить такой рабочий лист, такой, как такая мини-технологическая карта, как пошаговая инструкция к уроку, да, с которым учащийся работает самостоятельно. Мы можем выслать на рабочий лист ссылку, на которую ученик либо скачает данный урок, да, либо просто посмотрит и выполнит задание этого урока. Но так как у нас технологическая карта, это практически, то мы должны соблюсти все этапы урока, который можно под каждый этап разнообразить теми заданиями из предложенных выше сайтов и приложений. Ну, этап активного целеполагания. Можно задать какой-то проблемный вопрос, дать какую-то викторину, небольшой тест, наводящий на тему, ассоциации, использовать прием «знаю, хочу, умею», какой-то включить мотивационный ролик, ну или просто заставить составить план урока, да, по теме. Далее этап целенаправленной деятельности. Какие-то различные вариативные задания, разнообразные, с матрицей оценивания по критериям. Этап оценки рефлексии обязательно должен у нас быть. Как ребенок усвоил тему, да, проработав ее на первых 2 этапах. Ответы на вопросы, тесты, схемы, ментальные карты какие-либо можно составлять. Есть сайты, на которых можно составлять ментальные карты прямо онлайн. Ну и обратная связь у нас какая должна быть, мы ребенку должны указать, как вы будете проверять его рабочий лист. Можно попросить скан, да, или фото выполненной работы и отправить либо почтой, либо по форме, либо занести, да, эту работу в учебное заведение. То есть тут разнообразные могут быть виды. Ну, рабочие листы уроков, например, могут быть вот такого типа, да. Цель урока, повторяем материал, смотрим видеоурок, отвечаем на вопросы. Я попросила отсканировать свой конспект урока и загрузить форму, да, дача домашнего задания. Тут, например, про Эйнштейна, да, пройдите тест. Интересно достаточно, что дети знают уже об Эйнштейне перед началом урока. Хотят ли они что-то новое узнать после этого пройдения теста. И далее выполняют опять задание урока. Конечно, это же не эталон, да, это такой предложенный. Вы можете, конечно, составлять лучший конспект урока, я думаю. Ну и последнее, что хотела еще рассказать, это что можно снять просто-напросто видео свой урок. Это дистанционная форма обучения, с помощью которой можно изменить или дополнить классическую форму преподавания в школе. Для этого не нужно не так уж много. Компьютер, ноутбук, да, желательно иметь графический планшет, потому что на нем удобнее писать, чем в программе. Микрофон, ну, виртуальные доски, iDraw, а можно просто использовать Paint. Да? И есть программы для захвата экрана, которые находятся в свободном доступе в интернете, которые тоже можно скачать.
На следующих слайдах я предлагаю пошаговую инструкцию по работе с программой Fast on Computer. Она скачивается с интернета бесплатно, устанавливается на свой компьютер, буквально там минутное дело. Запускается программа, выбираете функцию записи, выбираете область захвата экрана. Тут можно попробовать методом проб и ошибок, какая вам хочется область будет экрана захватываться, весь экран, либо какой-то объект, либо прямоугольная область и так далее. Если вы хотите, например, я хочу использовать данный метод для объяснения решения задач, да, то есть вы загружаете заранее задачу, которую будете разбирать на экран, нажимаете слово «Запись». Если что-то хотите остановить, можно комбинация клавиш «Остановить». И, нажимая «Старт», записываете урок. Проговорив, да, то, что вы хотели в этом уроке,